О, Волга, колыбель моя, любил ли кто тебя, как я? Один по утренним зарям, когда еще все в мире спит, и алый блеск едва скользит по темно-голубым волнам, я убегал к родной реке. Иду на помощь к рыбакам, катаюсь с ними в челноке, брожу с ружьем по островам и песню громкую пою про удаль раннюю мою. Тогда я думать был готов, что не уйду я с этих берегов и не ушел бы никуда, когда б, о, Волга, над тобой не раздавался этот вой. Давно-давно, в такой же час, его услышав первый раз, я был испуган, оглушен. Я знать хотел, что значит он, и долго берегом реки бежал. Устали бурлаки, котел страшивый принесли, уселись, развели костер и меж собою повели торопливый разговор. «Когда-то в Нижний попадем», — один сказал, — «когда попасть, хоть на Илью, авось придем». Другой с болезненным лицом ему ответил: «Эх, напасть! Когда б зажило плечо, тянул бы лямку, как медведь, а как бы к утру умереть, так было бы лучше бы еще». Он замолчал и навзничь лег. Я этих слов не мог понять, но тот, который сказал, угрюмый, тихий и больной, с тех пор меня не покидал. Он и теперь передо мной. Лохмотья жалкой нищеты, изнеможденные черты и выражающий укор, спокойно безнадежный взор. Без шапки, бледный, чуть живой, лишь поздно вечером домой я воротился. Кто тут был? У всех ответа я просил на то, что видел и во сне, о том, что рассказывали мне. Я бредил, няню испугал. «Сиди, родименький, сиди, гулять сегодня не ходи». Но я на Волгу убежал. Бог весть, что сделалось со мной. Я не узнавал реки родной. С трудом вступает на песок моя нога. Он так глубок, уже не манит на острова ярко-свежая трава. Прибрежных птиц знакомый крик, зловещ, пронзителен и дик. И говор тех же милых волн, иною музыкою полн. О, горько, горько я рыдал, когда в то утро я стоял на берегу родной реки и в первый раз ее назвал рекой рабства и тоски. Что я в ту пору замышлял, зав товарищей детей, какие клятвы я давал, пускай умрет в душе моей, чтоб кто-нибудь не смеялся.